да? Через какого-то тайминга. Ёб твою мать, блядь. Вот эта тема. Ёб твою мать, блядь. Кто войной повязан или зоною, и слезы горькие русских матерей. У всех, кто ждет. Сука! О, бля. Ну ты куда летишь? Ну ёб пересети, Никита. Рождены от службы в финской армии, говорят они по-шведски, да, но в случае проживания вне Аландских островов в течение 5 лет этот иммунитет от армии утрачен. Твою мать. Ёбаный флаг.留在这里，等下一批新人。干你干嘛？干！有大概200多个学生送到医院，那因为现场的警力不够，所以呢，他们就挡不住。Все заснял? Заснял. Молодцы, теперь мы сюда не скоро достанем. Сука. Твою мать. Я
через метров, через... Блять, ебанутая, сука! Кобыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Блять. Открылся салон экстремальной мототехники «Формула-7». Ёб твою. Только облака нам этих слез не жаль. Пиздец. Бля, ёбай ма... Саня, блядь! Ого! Какая красота! Чудо чудное, диво дивное. Эй! Ёлки-палки. Бля! Что за хуй, блин? Которые играют в политику, играют в обязательства. Это тоже самое люди. Но я них, допустим, люблю совсем не то, что они пропагандируют. То есть, мне кажется, все-таки это люди не для юности уже. Они же не для юности. Ой, ой, выпал нахуй, вчера говори, что включай.
Да что опять лезешь? Зачем? Зачем он опять в этот сугроб залез? Цветы, комплименты, сладкие угощения, кулинарные мастер-классы и улыбки. Ждем вас. Подробности на сайте АВ со всего мира. Розы и ландыши зелеными. На нахуй! Ух ты, ёбаный в рот, Вася! Да у меня пиздец тут авария. Урод! На нахуй, ёб, ни хрена себе. Что это? А интересно, а дядька где тут? Поворачивайся, вперед. Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Только ник. Препараты в Германии. Ник. Вот что выбрала я. Ник. Голова не болит. Имеются противопоказания. Необходимо. Да ёпстель-мопстель.
она к нам бежит. Ебать! Помоги ей. Она вышла из-за машины. Ой, боже. На саму причину воспаления. Лекарственное средство Митродил Дента борется с причиной воспаления, способствуя устранению кровоточивости, покраснения и болезни.